Был трудный бой, все нынче как с просонку. И только не могу себе простить, Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку. А как зовут, забыл его спросить лет десяти, двенадцати, бедовый, из тех, что главарями у детей, из тех, что в городишках прифронтовых встречают нас, как дорогих гостей, машину обступают на стоянке, им воду ведрами таскать не труд, приносят мыло с полотенцем к танку и сливы недозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшный, прорывались к площади, вперед. А он гвоздит, не выглянуть из башен. И черт его поймет, откуда бьет. Тут угадай-ка, за каким домишкой он примостился. Сколько разных дыр. И тут в машине подбежал парнишка. Товарищ командир, товарищ командир, я знаю, где их пушка, я разведал, я подползал, они вот там, в саду. Да где же, где? А дайте, я поеду на танке с вами. Прямо приведу. Что ж, бой не ждет. Лезай сюда, дружище. И вот мы катим к месту в Смотрю, парнишка, мины, пули свечут. И только рубашонка пузырем. Подъехали вот здесь. И с разворота входим в тыл. И полный газ даем. И эту пушку заодно с расчетом. Мы вмели в рыхлый жирный чернозем. Я вытер пот, о Гарри хопать. От дома к дому шел большой пожар. И помню, я сказал, Спасибо, хлопец, И руку, как товарищу, пожал. Был трудный бой, Вся нынче как с просонку. И только не могу себе простить, Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку. А как зовут, забыл его спросить.